сегодня вокруг целые жили. И, возможно, я снова смогу спасти вашу жизнь и жизнь многих солдат. Спасти мою жизнь, безумный граф. Напомнить вам, как вы, бедненький, в расстроенных чувствах, не вынесли обиды и повесили меня на первом же суку. Но вам по молодости лет видно не хватило опыта, и я осталась жива вашему дружку. Лисскому палачу опыта было не занимать, он по наставлению своего обиженного братца клеймил меня, но и что? Его клеймо прекрасная работа, оно позволило мне обрести себя, и я и впрямь стала той, кем вы хотели меня видеть тогда. Я дал вам снотворное, я был зол, я не мог. Я не хотел ничего объяснять. Я повесил тело покойной роженицы, чтобы спасти вас от тюрьмы и пытался укрыть в монастыре. Но вы бежали, я искал вас повсюду, искал и вот нашел. Блеф! Вы суверенный гордец, которому нет дела ни до кого, кроме себя и своего проклятого имени. Я не верю вам. Я ненавижу вас, граф Деляфер.